Передвижная выставка «Северный ветер» проводится второй год. На ней представлены работы 74 художников Дальневосточного региона. Экспозиция очень большая, и детская художественная школа Амурска смогла принять лишь небольшую часть всех картин. Здесь разместилось у нас 34 работы, это около 30 участников. В основном представлена выставка художниками Комсомольска-на-Амуре, Амурска и Хабаровска. Работы выполнены в разных техниках. Это живопись, графика. Очень интересные работы. Почему? Потому что в основном здесь принимают участие художники, уже маститые, члены Союза художников России. Есть среди них и наши давние знакомые, которые в разное время здесь выставлялись со своими персональными выставками. Работы, представленные на выставке, выполнены в различных техниках. Взгляд зрителя поневоле останавливается на картине комсомольского художника Юрия Быкова, выполненной в графической технике афорт. Этот способ изображения пришел к нам из тех веков, когда не было ксерокопий и принтеров. В то время художники работали не только при помощи карандашей, но и в технике графики под названием афорт. Была такая техника графики под названием афорт. Для ее изготовления необходимо было взять металлическую пластину. Обычно это был цинк. Цинк покрывался сверху кислотостойкой мастикой, грунтовкой такой. По ней тонкими иглами делался рисунок. Там иглы были, потом разнообразные штихеля были. Делался рисунок, и вот по этому рисунку уже выполняли травление кислотами. Углубления, которые получались в металлической пластине, потом заполнялись краской афортной, и с помощью какого-то пресса, для этого были изготовлены специальные станки, и с помощью этого пресса получались такие оттиски. Уникальность выставки «Северный ветер» в том, что экспозиции подобного масштаба можно увидеть только в крупных городах. Все представленные картины сами по себе имеют большую художественную ценность, и их совокупность делает выставку культурным событием регионального уровня. Большая благодарность, конечно, я хочу еще раз выразить искреннюю благодарность тем художникам, которые доверили свои работы нам. Ну а для нас, для амурчан, и особенно для художников Амурска и Амурского района. И я бы хотел даже выделить именно наших воспитанников, детей. Есть возможность прикоснуться именно к настоящему искусству, не к иллюстрациям, не к каким-то выжимкам из художественного творчества художников вообще, в смысле мирового какого-то уровня, а наших дальневосточных художников, но очень высокого уровня. Посмотреть на принцип работы художника, как он положил мазок, как добился эффекта, с помощью каких красок, с помощью каких материалов. То есть вот это нам, как образовательному учреждению, очень важно как раз донести до наших воспитанников. В Амурске межрегиональная выставка «Северный ветер» пробудет до середины декабря, и у амурчан есть уникальная возможность познакомиться с творчеством художников нашего бескрайнего Дальнего Востока.